Вот какой хороший мне получился костер. Долго не удавался, наверное, целый час его пытался развести. Дрова. Сейчас холодно очень, руки примерзают меня, наверное, не видно. Руки примерзают к металлу, к моему мачете. Вот. Вон она, палаточка. Это я около озера стал. Вот. А озеро, забыл название. Шияное какое-то, не помню. Надо же. Вот. В принципе, если где-то звери есть, то их зеленые глаза должны быть сейчас видны. Но зверей нет. Я сегодня видел какую-то лань. Не знаю, лань не лань. Это у меня бутылка для ног, чтобы тепло было ногам. Потом я неопренный чехол ее положу. Вот. К сожалению, промокли мои ботинки новые напрочь. Поэтому я, наверное, туда сначала бутылку положу. Место еле. Но тут ровное место. Там дальше в лесу корни всякие. Вообще нет ровного места. Ну что тут я? Навык немножко потерял. Долго возился с костром. Забыл я дома седлушку. Ну вот тут мне сейчас 2 раза попил чаек уже. Вон, вигвам мне носочки за 640 рублей. С ума сойти. Кстати, на голую ногу нормально, не холодно. Сейчас, наверное, -3. Ну, больше тут смотреть нечего. Потому что далеко у меня нет фонарика дальнобойного.